Итак, как сделать так, чтобы основания дредов красиво прилипали к нормалям головы? Выбираем дреды, заходим в Mesh from Strands, и здесь есть опция Conform to Surface. Нужно выбрать Surface Normal. То есть по умолчанию у вас стоит Ignore Surface, а здесь выбираем Surface Normal. Таким образом, если смотреть до, после, вуаля, все работает. Благодарю за просмотр и желаю хорошего настроения.